Сегодняшний день Федерация футбола Украины делает все для того, чтобы футбол развивался не только в центральной части нашей страны, но обязательно развивался и в каждом регионе, в глубинках. Wir wollen den Fußball in ländlichen Regionen der Ukraine unterstützen und haben dazu einen Wettbewerb, bei dem wir elf Fußballvereine in ländlichen Gegenden auswählen, die dann besondere Unterstützung bekommen durch Geldbeträge und auch durch Trainingsprogramme. Хочу отметить, что мы параллельно Украина сама вот по инициативе Федерации футбола сейчас в прошлом году построила более 300 современных таких футбольных полей. В этом году планируем построить также около трусов. Мы считаем, что это очень важно формировать совершенно новую среду, формировать общество и особенно в те, и не не только в городах, но в тех населенных пунктах, которые депрессивные, там где сельское население. Создание таких спортивных Объектов, да, очень существенно изменит отношение к молодежи, и молодежь совершенно по-другому себя будет вести. Но этот проект мне, конечно, очень нравится, потому что он привлекает детей и молодёжи. Und ich glaube, das ist die Zukunft von jedem Land und auch die Zukunft der Ukraine. Und wenn wir es schaffen, über den Fußball auch andere Themen zu transportieren und Teams zusammenzubringen, dann ist das sicherlich ein Erfolg. цель турнира чтобы на тех новых футбольных мини-стадионов которые строятся по нашей стране чтобы они начали жить футболом жить детским футболом чтобы начали играть мальчики и девчонки и смысл в том чтобы мы дали совершенно новый формат соревнований который объединит всю нашу страну вокруг футбольного мяча